Леонид Носбрух. Сирена. Кричит сирена. Этот звук — зов памяти жертв всесожжения. Жизнь замерла на страшный миг, день катастрофы, миг прозрения. Стою, как все, но я не я. Кто я теперь? Понять непросто. Я жертва из небытия, погибшая в годы Холокоста. Моей замкнулся жизни круг, и вдруг все ожило, что было. И Бухенвальд, и Равенсбрюк, тот ужас память не забыла. Освенцим, плац, идет отсчет, побег, 10-й каждый в печь. И выпал мне по счету чет, меня сегодня будут сжечь. Из строя вышел, чуть дыша, в глазах туман, немеют губы, дрожит от ужаса душа, и стиснуты до боли зубы. Я Януш Корчик, Анна Франк, всем сердцем ощущаю это. По мне прошел фашистский танк, когда я пал в восставшем гетто. Я в Бабий Яр закопан был и задохнулся под землей. Возможно ли, что я забыл? Нет, мое прошлое со мной. И кровь, пролив за все сполна перед отжившими из тлена, в молчании замерла страна. Кричит, кричит, кричит сирена.